а именно общественная организация МД района, Ассоциация захвата прав споживачей и житлово коммунальных послуг «Наш День», которая являлась, в принципе, проводителем нашей громадской э, спилки «Наш Гейм» Днепропетровщина, потому что 80 человек из этой ассоциации стали той основой, вот, э, той, скажем, тем костяком для новой организации. В нашей встрече сегодня принимают участие Удод Евгений Григорьевич, председатель областного совета, Прошу влюбительного вам. Вилкул <свят> Александр Юрьевич, народный депутат Украины. <свят> депутат областного совета Маривана Пустовая. <свят> Депутаты городского совета Пелетенко Анжелика Анатольевна. <свят> Евгений <Депутаты свят> Руслан. <свят> Депутаты районного совета Постольник Назарий. <свят> И Невский Анатольев. Уважаемые участники встречи, мы сегодня собрались по очень хорошему поводу. Все-таки день рождения, юбилей, десятилетие – это очень приятный повод для нашей сегодняшней встречи. Разрешите предоставить слово Удуду Евгению Григорьевичу, председателю Дмитрия Петровского областного совета. Да, большое спасибо, добрый день, дорогие друзья. Сам в самом начале с праздником, с юбилеем, с таким первым большим юбилеем, очень масштабным. Могу сказать, что вот таких подобных организаций, как вот Петровщина в Украине нет. И никто не, никто не может похвастаться и проектами такого масштаба, и подходом к работе, и взаимодействием между гражданским обществом и властью. Таких моделей в Украине кроме нас не существует. Это наша совместная работа, это наша совместная заслуга. Идея, идея по реализации программы и повышения гражданской активности возникла почти пять лет назад у Александра Юрьевича. И как мы, как работники местного са самоуправления, занимались реализацией этой идеи. Я считаю, что неплохо получилось. Во всяком случае, у нас не просто партнерские отношения, мы знаем, мы знаем друг друга лично, и уже не первый год, и дай Бог, чтобы дальше у нас все получалось. Что самое главное? Самое главное то, что мы научились мы научились совместно определять приоритеты, мы научились совместно эти проблемы решать, и мы уже знаем сейчас не только один-два механизма для решения вопросов, их уже у нас несколько. Это и привлечение ресурса области, это привлечение ресурса технической помощи других источников. Сейчас все более популярна становится там, кредитная схема, но о них мы еще пока очень осторожно на них смотрим, хотя о них думаем и так далее. Но у нас впереди большой, большой путь совместной работы. Я еще раз всех всех поздравляю с праздником. Большое вам спасибо за совместную работу и за вашу поддержку. Спасибо Спасибо большое. А сейчас разрешите предоставить слово Вилку Александру Юрьевичу. Добрый день, уважаемые земляки. Добрый день, дорогие друзья. Я искренне поздравляю вас с юбилеем вашей организации. И желаю новых побед и свершений. А в том, что они будут, я абсолютно уверен. я абсолютно уверен, что именно мы с вами будем очень долго конструктивно сотрудничать. Я помню, как вот рождалась, начиналась наша программа пять лет назад, когда принималось решение областным советом, отрабатывались разные модели, и грандовые модели, и модели софинансирования. И я благодарен на самом деле вам. Потому что если бы не вы, то ну, этого бы всего не получилось. Я вчера встречался, у меня была встреча с людьми, вот присутствовал Игорь Николаевич. И, а? и, да, и он мне задал много вопросов. Это хорошо. Нет, нет, это хорошо. Хорошо, хорошо, когда есть вопросы, значит есть активность. Он мне задал много вопросов, в том числе, будет ли ну, подобная городская программа, у нас же есть областная программа, будет ли подобная городская программа. И я ему ответил, могу сейчас ответить. Что, конечно, я гарантирую, что будет и будет очень широкомасштабная городская программа значит, поддержки домов. Ну, во многом потому, что ну, если пять лет назад, я, мы инициировали эту программу на уровне области, ну, тогда, когда управляли областью, ну, естественно, мы считаем, что эта модель эффективна, она будет в городе. Значит, кроме этого, мне вчера был задан вопрос по поводу общежитий. У нас в общежитии более 60 штук, да, в которых люди по большому счету мучаются. Принят закон о приватизации общежитий, который не выполняется, он уже, наверное, лет 8. Я тоже могу прогарантировать, что на 2016 год в бюджете будут заложены деньги, будет сделана отдельная программа, будут сделаны техпаспорта, вся необходимая документация, ну, и за регистрацию, надо будет заплатить, тоже городской бюджет заплатит. Для того, чтобы поставить точку и дать людям возможность не мучиться, а уже приватизировать общежитие. Причем я заберу монопольное право у КП «Жилсервис» определять, кто правильный жилец, кто неправильный жилец в этих общежитиях. Будут это делать сами люди, которые там живут, и голос людей живущих на вот этих всех комиссиях будет являться решающим. Кому давать приватизацию, кому не давать, будут решать сами люди. У меня есть четкое понимание программы. Вы знаете, я пришел к вам как к единомышленникам на самом деле. И тоже прошу вашей поддержки. Вы профессиональные люди, вы все руководители, вы очень хорошо понимаете, что такое руководить таким громадным хозяйством, серьезнейшим хозяйством, под названием городское коммунальное хозяйство. Нам не нужна никакая раскачка, мы имеем четкую программу, мы имеем профессиональную команду, и мы с первого дня будем решать вопросы, чтобы тепло было батарея, чтобы тарифы снизились, транспортные проблемы, мусорные проблемы. К сожалению, там город за последние три месяца настолько завалился мусором, что просто стыдно. Что такой город как Днепропетровск в таком состоянии. Ну, все в это хорошо, все в это хорошо знаем. И я очень надеюсь, что все-таки на этих выборах, которые состоятся в ближайшее воскресенье, такие люди выберут стабильность, люди выберут порядок, люди выберут профессионализм и нормальное развитие города. Я очень хочу, очень хочу вместе с вами построить город действительно с европейскими стандартами, в котором есть работа, в котором есть зарплата, в котором комфортно и нормально жить. А обратиться я к вам бы хотел, наверное, с одной просьбой. Вы все серьезные руководители, опытные руководители, вы все профессионалы. Пожалуйста, поработайте в, свой, в коллективах. Пожалуйста, объясните людям, что надо прийти на выборы. Это очень важно. Что надо прийти на выборы и выбрать будущее. Выбрать будущее себя, выбрать будущее своих детей, выбрать будущее внуков. Я уверен, что впереди у нас с вами еще очень длинная и позитивная история совместного сотрудничества. Нормальный будет город Днепропетровский в этом уверен. Спасибо вам большое. Спасибо вам большое. Особенно поблагодарить вас за ту программу, которую те программы, которые вы внедряли. Александр Юрьевич, Евгений Григорьевич, благодаря этому очень многие здесь присутствующие в зале смогли поучаствовать и привлечь на свои дома те необходимые средства, которые им были нужны для ремонта швов, там, и утепления фасадов и так далее, и так далее. Спасибо вам большое за красивый двор. Тоже тут есть три победителя конкурса «Красивый двор», которые действительно там уже ландшафтным дизайном у себя во дворе занимаются. И нам уже не то, что не стыдно вас туда пригласить, мы можем там праздники для вас устраивать. Нет, у нас не надо. Нас да. Для, вас да. ну, не для всех, руку. для всех. И э, спасибо большое за школу правдомов, которая сейчас работает. Э, и, потому что очень важно было сейчас, когда принят новый закон об управителях подселить ту соломку людям, которая, которая бы позволила им чувствовать себя уверенно в следующем году. Если с 1 июля 2016 года кто-нибудь придет и скажет, вот я только могу быть управителем, то у нас уже эта школа управлений даст такое количество управителей, ну, скажем, защитит эти дома от рейдеров, которые хотят их захватить. Спасибо вам огромное. И я очень надеюсь еще знаете на что. У нас с городом были проблемы. Я городской депутат, но я вам откровенно говорю, у нас все буксовало на городе. Есть, область у нас замечательно все продвигала, вот, районы помогали, принимали, а город вот был той пробуксовкой, которая не давала нам двигаться дальше. И очень надеюсь, что эти программы вы будете развивать и в городе нашем. Спасибо вам огромное. А теперь. А теперь предоставляю слово Иванченко Сергею Ивановичу, голове и спилки наш день Днепропетровщина. А Анжелика уже так все рассказала, за что надо говорить спасибо. Хотел бы еще раз повторить и всех поздравить действительно с нашим праздником. Когда мы это все начинали, мы это хорошо помним. Когда мы собирались в первый раз на эти собрания, еще как-то так все смотрели с таким осторожно, думали, что это будет. Но когда мы объединились, мы уже через год показали первые результаты. Мы доказали в городе, что ОСББ и ЖСК такие же налогоплательщики, и они также сама должны какую-то помощь получать от бюджета и на условиях софинансирования уже в 2005 году. Мы приняли решение, даже в процентном отношении, сколько должны, что не, меньше 60, не больше 60% должно было быть бюджетных денег. Уже тогда. И у нас эта программа заработала. Мы за 5, лет, за 5 лет закрыли все такие острые моменты. Вот именно в НД-районе. Мы когда, подтягивали, конечно, всех остальных потихонечку к себе, консультировали, все это делали. Но через 5 лет мы давали доклад вот именно бюджетной комиссии о и когда мы посчитали что 300, нам выделили 330 тысяч всего лишь на район мы сделали работ выполнили на, тысячу, ой, на 1 миллион 450 тысяч то есть вот эти деньги которые были они стали стартовыми кроме этого мы купили на эти деньги бюджетные э, компрессоры вот, Казалось бы, компрессоры которые э, готовят, готовят в зиме э, дома. Про, Промывку, продукт, вот это все делают. И мы уже там получили результат в экономии То есть, э, когда мы проезжали как Ильин правильно говорит что таких показателей нет нигде в Украине. Когда я приезжал, рассказывал, что у нас так, в городе э, работает все. Э, ну как-то все думали или мечтатели, или что-то неправильно говорят, но когда познакомились ближе, действительно было чему поучиться. Но вот сейчас, вот в данный момент, вот в данный момент, вот действительно приезжаешь, ездит ну, мы ездим по всей Украине, но ну, не стыдно сказать и не стыдно за наш город Особенно за Днепродровскую область. Потому что все программы, которые работают у нас сейчас, это именно областной совет. спасибо вам, Евгений Григорьевич, что вы нас тогда поддержали. Действительно, проекты чудесные. Мы видим, что чем дальше мы продвигаемся, тем больше выстреливает то, что вы когда-то заложили во все эти проекты. Они начали выстреливать, мы уже с Анжеликой и со всем нашим активом уже только успеваем на это все реагировать, когда со всех сторон идут, начинают выстреливать эти проекты. Ну, все подтвердят, что даже иногда мы не готовы к тому, чтобы вот сразу отреагировать и, скажем, включиться в эту программу. Но мы будем стараться. То есть спасибо всем и спасибо вам за то, что вы нас поддержали и за то, что мы имеем такие результаты. Спасибо. Можно еще пару слов? <связать> <связать> Уважаемые земляки, если можно так интерактивно, хотел еще пару слов сказать. У нас действительно, наверное, одним из лучших является, но ну, в каждом районе есть очень позитивные примеры, но наиболее массово это все-таки, наверное, АНДР. К нему подтягиваются индустриальные. Наверное, потому что там действительно работало, ну, работают и те люди, которые, у которых сердце ходит, там работало несколько программ. То есть работали, вот, программа областная. Значит, мы научились работать с зарубежными домами. На самом деле в индустриальном и в АНД районе много сделал э, тот же Краснов, да, за Он как раз, э, ну, это его как раз профиль, вот, э, благоустройство, дома. И я вам скажу откровенно, что я нормально очень отношусь, у нас очень схожая программа, но то, что касается именно там, ОСББ, именно то, что касается там, благосостояния наших жилмассивов, у нас очень схожая программа с в этом плане. Я думаю, что мы будем на эту тему с ним конструктивно тоже работать и в городском совете. Если у меня лучше, ну, допустим, есть предложение, будем делать, как у меня. Да? Если, допустим, у него в чем-то будет лучше предложение, но с точки зрения не именно жилищно-коммунального хозяйства. Будем делать так, как у него в программе. На самом деле, тут же не важно да, чья программа, лучше, чья хозяйка, программа хуже. У нас с точки зрения ЖК программа с ним на 99% схожа. То есть самое главное сделать так, как будут лучше люди. Поэтому вам так повезло, что много программ работало, АНД, индустриальные. Но я думаю, что дальше еще лучше будет. Спасибо. Я еще хотел добавить, что у нас да. создана была группа СИЧ. В городском бюджете, которая Мородского в совете, совете, то есть, которая э, вот именно объединяет... Миграционная группа да. была у нас, я ее возглавляла, вот э, СИЧ это, как мы это все, так скажем, с... И, и честь. Ну, коротко СИЧ, потому что хотелось казакам, чтобы это было СИЧ. Вот. И была миграционная группа, которая поддерживала и продвигала про органы самоорганизации населения документацию всю. То есть у нас была необходимость в локальных нормативных актах программа развития органов самоорганизации и положение типовое принять. Вот мы пропихивали, продвигали, 14 человек в этой группе было депутатской, слава богу, продавили 3 сентября прошлого года. Вот. Поэтому очень хотелось бы еще отметить, что у Александра Юрьевича есть в программе предположение и дальнейшее развитие органов самоорганизации населения. Это крайне важно потому что в условиях децентрализации это есть та самая низшая ланка, которая может быть вот управляющей на вот этой территории, на которой мы живем. Можно одно слово сказать? <laughs> у, у меня есть в программе один очень важный момент. Я думаю, что он получится. Три года назад подобный проект начал внедряться в Варшаве, и три года назад подобный проект начал внедряться в Берлине, ну, в двух городах. Ну, то есть это, в общем-то, достаточно новое. То есть они обкатали уже его, то есть есть понимание, каким образом делать, что это за проект. Вот если уже зашла речь об органах самоорганизации населения, мы сделаем, мы сделаем такой проект, на котором эти органы сами по себе организуются. Ну, то есть будет стимул организации. Значит, это когда часть городского бюджета, который идет на благоустройство, выделяется на те проекты, которые ну, предложат сами органы самоорганизации населения. Значит, каким образом это выглядело в Варшаве, к примеру, в этом году? Они два-три они раза меняли модель пытались совершенствоваться. То есть было предложено, это как раз вопросы, связанные любые вопросы, начиная там от благоустройства, э парков, домов, заканчивая утеплением домов, и могут быть медицинские, образовательные проекты, какая-то часть бюджета выделяется именно под такие проекты. Органы самого, организация населения предлагают эти проекты, да. Значит, допустим, если денег предложено, если денег там, допустим, есть, там, не знаю, там. 100 гривен, да, для примера, скажу, предложено на 200 гривен. Проводится голосование. То есть есть механизм, каким образом проводится голосование, где-то в коммунальных учреждениях ставятся урны. Ну, то есть Варшава уже этот год прошла, не понимаю, как сделать. То есть поэтому это называется, ну, так называемый гражданский бюджет. Поэтому я гарантирую, что устав мэра, начиная со следующего года, часть бюджетных денег мы отдадим просто этим людям, которым люди, ну, я думаю, что где-то за полгодика мы сможем может быть, 3-4 месяца мы сможем научить именно, каким образом это правильно делать, потому что проект уже оформлять. Но мы сделаем там, специальную службу просто дополнительно не будем делать, но одной службы службы поручим, чтобы помогала с оформлением документов. Значит, и вот проект гражданский бюджет, в котором часть бюджета будут делить сами люди и контролировать потом выполнение сами люди, и работу принимать потом сами люди. Ну, а в передачи. Не подрядчиков искать сами люди. То есть я гарантирую, что мы это сделаем, начиная со следующего года. Я посмотрел, как это делается в Варшаве, в Берлине, не сильно понравилось. Вот это вот и будет, наверное, лучший стимул создания вот таких органов самоорганизации населения, потому что тогда они ну, будут понимать, что они не просто могут там собраться, чай попить или в домино поиграть, да? Значит, они могут предложить проект, продвинуть проект и получить на этот проект деньги. Тогда, тогда, наверное, это послужит катализатором, так или нет? Поэтому, начиная со следующего года, я думаю, у нас будет масштабные создание органов самоорганизации населения. Спасибо. Спасибо. То есть вы не типа, ничего, я встрюк, да? Нет, нормально. Очень хорошо разъяснять эти вещи. Мы тут похвастаемся тогда перед вами немножко, если можно. Здесь присутствует секретарь микрорайонного комитета, который объединяет 22 домовых комитета. Представляете себе тоже? Вот это как раз тот орган самоорганизации населения, который вот мне бы хотелось в первую очередь высветить, поддержать ту программу, которую мы принимали поддержки, ну вот хотя бы первые деньги, которые бы пошли на хоть, вот, ну хотя бы вот чуть-чуть бы -чуть содержать вот этот административный э, ну, голову там и секретаря, хотя бы с минимальной заработной платой, для того, чтобы можно было потом дальше развивать. Хорошо. Можно вот покажу вам секретаря комитета. У вас 22 домовых комитета? 22 домовых комитета они объединяют. Голова и секретарь. Будем работать. Будем работать. Да, для них это очень важно сейчас. Я, вас, это, я, я так смотрю, я вас запомню. Будем работать. Спасибо. И микрорайон Люба держит очень четко и это самое, контролирует всю ситуацию. Все какие крыши текущие, все какие там нужды, все она на себе аккумулирует. И, честно говоря, идет к депутатам и говорит, депутаты, помогайте, это, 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 это. А сейчас они первыми создают ОСББ. Ну, то есть я к тому говорю, что ОСНщики выросли. И дальше они создают УСББ, но продолжают действовать в тоже. Потому что это как раз другая ну, ипостась и другая территория. Есть. Ну а теперь, поскольку у нас Игорь Николаевич тоже был самый активный задаватель вопросов, мы предоставляем слово ему. Кто, кто, знает, кто не растет, ладно, будем надеяться, что у нас не так будет. Я не являлся в нашей организации. скажем так, по району. Ну, пришел позже, так, в з тим, що вона була другий профилі роботи. Ну, 5 лет назад влився, і я вам вам сказати, що... Много Тому, що Я прийшов чоловік з сторони, не займався не ні, то, що на то время не врачивав школу про дом, нічого не було. Потім влився в організацію, потім пішли програми нашої поддержки гражданської хімії населення. Я хочу вам сказати один цікавий момент. получился. Вот я просто еще до <связанец> конца никто не понял, а он уже получился. За последних, скажем так, с лета э, года, до этого момента, на вчера было зарегистрировано, я помог лично создать три Все на То есть, если раньше в принципе, там, в пределах сотни расчетятся, то есть три было уже собственно. Еще на три запущены документы на создание. Люди снизу действительно заинтересовались получился кумулятивный эффект, есть ну, син синергетика пошла. То есть у нас есть районная организация, которая работала, ну, плюс программа областна, плюс изменения в законодательстве. Я сам не ожидал, честно говоря, такой активности населения. То есть я, когда сейчас люди обращаются, даже мы сюда сейчас и шли, и мне сказали, ты можешь в субботу прийти, там людям объяснить, как им действовать, потому что они хотят создать То есть это ушло движение снизу, действительно пошло. То есть Не на бумаге, ни в чем. Да, ми тягнули как-то так, но долго долга галок. Сейчас тот дом мне звонит, я уже ее там разработал, до то, что инструкцию сбрасываю. Вот ваше пошаговое воздействие. То есть вплоть до того, чтобы подняться здание номер токета, подняться на такой-то на этаж, направо, конечно, номер на токета. Зайти взять тут бумагу. Ну, ну, да, это утрировано, там, скажем так. Ну я вам скажу, как у нас сейчас на момент есть. И просто хорошо, что такие программы есть, такие организации есть, которые все-таки... медленно, потихоньку не сдвиг. И самый великий тоже плюс, когда люди начинают, они выходят, они люди, ну, сомневаются, это да, в любом случае что-то новое, им что-то надо узнать. Я всегда говорю, да пожалуйста, вот на районе дом такие, то приходим в берег. Сделано так, вот ваша там аналогично 14-этажка, вот сделана 9-этажка, вот люди делают так, делай как я, то есть лучший способ обучения. И я скажу, что желательно, чтобы все не забрасывалось. Тут вопрос даже не в том, что мы что-то сделаем для дома. Вопрос именно... Ну, я изначально рассматриваю для себя, как возможность сделать что-то для дома. Но действительно поднятие гражданской активности населения получилось. Получилось. Потому что люди уже первый этап, они уже приходят, объединяются. Да, всегда там на собрании мы там проходим моменты, там присутствуют люди. Иногда возникают вопросы, сомневающиеся. Я говорю, Все, мы поговорили. Идите, думайте, посмотрите, как это сделали люди, спросите их, и создавайтесь. Через неделю две звонят, а давайте нам, как вы нам поможете с документами Что помогло? То есть раз люди мне помогли, я помогу кому-то. Пошли дальше по Так что очень желательно, чтобы это дело не забрасывалось, и огромное сейчас спасибо. Потому что это, это, действительно гражданская активность. Я изначально, как, ну, будучи прагматиком, скажем так, не, не очень рассматривал как гражданскую активность на сцене Но тем не менее получилось. Ваша задача второго порядка вышла. Выполнена. Помимо того, что мы сделали задачу выполнения первого порядка, мы решили задачу именно высшего порядка. То есть да, действительно поднять гражданское активное население. У нас, так что, Игорь Николаевич, это показательный сейчас дом. Потому что я когда э, призываю создавать ОСББ, все что-то боятся, вот у нас тоже представители сейчас дома. Я говорю, если у вас, вы начинаете с нулевой точки, то в этом доме э, было где-то туда ниже, в минусах, потому что у них не было ни газа в этом доме. Его сдали, как мы говорили, под фанфары. Сразу похоронили. Потому что дом был, газа не было, не достроили. Афганцы построили, но там с этими инфляциями получилось. И вот когда у них уже дошло дело, ну, до того, что уже канализация началась с подъезда вытекать, я говорю, ну сколько вы будете мучиться? Мы правдами, не неправдами создали там ОСББ, потому что дом на три хозяина там очень сложно было.